Поправки были подготовлены по большей части специальной рабочей группой, в состав которой вошли депутаты Госдумы, сенаторы, общественные деятели, эксперты. Значительную часть из них внес президент. Ранее Госдума на заседании одобрила поправки о Боге, браке и народе. Кроме того, Дума поддержала поправку об обнулении президентских сроков. Запрос на оценку поправок Путиным существует давно. Например, что касается расширения полномочий Госдумы, тем более нового предложения досрочного переизбрания депутатов, президент прямо не исключает такого сценария и все же считает решение преждевременным. Поправка была отозвана. А вот что касается возможных изменений в институт президентства. Считаю и глубоко убежден в том, что сильная президентская вертикаль для нашей страны, для России абсолютно необходима. И сегодняшняя ситуация вот в экономике, я уже только что об этом сказал, не только в экономике, в сфере безопасности, лишний раз нам об этом с вами напоминает. Прежде всего, это необходимо для стабильности. Например, парламентская республика, по мнению президента, для нашей страны пока неприемлема. Нет многовековой партийной культуры. И потенциальные противоречия парламентариев могут быть разрушительны для страны. Также Владимир Путин против продления своих полномочий президента в рамках общероссийского голосования по поправкам. А идея убрать из основного закона страны ограничение количества президентских сроков не отвечает целям внесения поправок, считает Путин. Когда политическая, экономическая, социальная сфера обретает внутреннюю устойчивость, зрелость, когда государство становится, безусловно, более мощным и трудно уязвимым извне, тогда на первый план, безусловно, выходит именно возможность сменяемости власти. Она нужна для динамики развития страны. А мы-то с вами как раз принимаем поправки не на год, не на 2 и даже не на 10. Я надеюсь на более отдаленную историческую перспективу, хотя бы лет на 30-50. И в этой долгосрочной перспективе общество должно иметь гарантии, что регулярная смена власти будет обеспечена. О будущих поколениях нам нужно с вами подумать. Потому считаю все-таки нецелесообразным убирать из Конституции ограничения по количеству президентских сроков. Без комментария президента оставалась одна поправка. Предложение Валентины Терешковой дать действующему президенту возможность переизбраться с учетом важности сохранения стабильности и безопасности страны в текущий момент. По сути, означает снять ограничения для любого человека, для любого гражданина, включая действующего президента, и разрешить в будущем участвовать в выборах. Естественно, в ходе открытых и конкурентных выборов. Ну и, разумеется, только в случае, если граждане поддержат такое предложение и такую поправку, скажут «да» в ходе общероссийского голосования 22 апреля текущего года. В принципе, этот вариант был бы возможен, но при одном условии, а именно, если Конституционный суд Российской Федерации даст официальное заключение, что такая поправка не будет противоречить принципам и основным положениям закона, основного закона, Конституции. Второе чтение в парламенте считается основным, ведь именно на этом этапе можно внести в проект закона серьезные изменения. Почти 400 поправок поступили на охотный ряд. После детального обсуждения решено, что в президентский закон войдут 200 из них. Прежде всего, граждане получат новые социальные гарантии, которые были невозможны в 1993 году. Это минимальный размер оплаты труда, не ниже прожиточного минимума и индексация пенсии. Сначала была расплывчатая формулировка «регулярная», но ко второму чтению президент уточнил не реже 1 раза в год. Которые связаны с социальным государством, наполняем конкретным содержанием. Там не было у нас ничего, просто запись была. И нам здесь крайне важен, в том числе, консенсус для того, чтобы потом предложить гражданам наше решение. Против других президентских поправок о браке как союзе мужчины и женщины не возражал никто. Упомянуты в основном законе и дети. Они признаются приоритетом Российской Федерации. Отдельно от тех, кто остался без попечения, государство обязуется взять на себя обязанности родителей. Появятся в Конституции и меры по так называемой национализации элит. Кандидатам на пост главы государства, губернатора или судьи запретят иметь иностранный паспорт или вид на жительство. Ко второму чтению добавили еще одно ограничение. Нельзя будет иметь счета в зарубежных
зарубежных банках. Теперь о суверенитете целый блок поправок. Предлагается внести прямой запрет на отчуждение территории, а Конституционный суд получит право отменять решения международных инстанций, которые противоречат российским законам. За проект закона о поправке Конституции проголосовали 382 депутата, воздержались 44, против не было. Впереди оценка Конституционного суда, как и потребовал президент, но окончательную судьбу изменений в Конституции определят граждане на общероссийском голосовании 22 апреля. Зелимхан Калоев, Новости 24.